В бюджете Бурятии большая дыра, но безопасность губернатора и чиновников превыше всего. В следующем году республика потратит 15 миллионов на охрану главы Алексея Цыденова. Круглосуточно рядом с ним будут находиться двое вооруженных телохранителей, а в будни с 9 до 6 еще и начальник охраны. К Цыденову приставят человека, который будет защищать его от прослушки. Еще один вооруженный охранник понадобится его семье. Даже непонятно, зачем такая охрана. Для сравнения, на эти деньги можно было бы охранять все школы Улан-Удэ в течение 1,5 месяца. Кстати, в следующем году дефицит бюджета республики составит 5 миллиардов, а госдолг Бурятии уже достиг 30. Лига свободных наций. Подпишись на канал, сделай шаг навстречу свободе народов.